маленькое стихотворение, но, на мой взгляд, оно лучше отражает суть Магадана, чем многие исписанные страницы. Татьяна Дудникова. Стихотворение написано в поезде после игры в города. Мой город? Не Питер, не Москва. Мой город, он прожжен, прокурен, пропит. Он очень молод, сотни нет пока. Но, Боже мой, какой огромный опыт! Мой город, он прославлен очень зло, строкой стихов и непечатным словом. Он столько раз проверен на излом и старым поколением, и новым. Столичные мужи в речах своих его не раз изрядно костерили. Но этот город знает больше их. Он многим лучше, чем о нем твердили и продолжают. Ну а он в трудах коротким летом красит стены зданий, и тополя сажает во дворах, и все на фоне тех воспоминаний. Он строит парк, он приглашает звезд, гуляет за театром у фонтана, в суровости своей он очень прост, и звезды приезжают, как ни странно. А он уже в иную даль спешит, возводит храм, чтоб быть поближе к людям. Он любит нас, он нами дорожит, он как ребенок, обижать не будем. И как говорят на Кавказе, алаверды вашему городу. Это моя самая любимая песня. Наверное, у каждого человека одно из самых светлых воспоминаний – память о первой любви. Вот вы сейчас представьте свою первую любовь. Я всегда вспоминаю, когда пою эту песню. И, может быть, окажется, что Юрий Висбор написал и о вас. В Ялте ноябрь, ветер гонит по набережной, желтые жухлые листья платана. Волны шипя разбиваются о парапет, словно хотят добежать до ларька, где торгуют горячим бульоном. В Ялте ноябрь, в Ялте пусто, как в летнем кино, где только что шла французская драма, где до сих пор не остыли моторы проекторов, где лишь экран глуповато глядит, освещенный косым фонарем. В Ялте ноябрь, а где-то там, в далеких норвежских горах, возле избы, где живут пожилые крестьяне, этот циклон родился, и, пройдя всю Европу, он обессилен. И все ж холодит ваши щеки, Ялте ноябрь. Так разрешите о том пожалеть и с легким трепетом взять вас под руку. В нашем кино приключений осталось немного, так будем судьбе благодарны за этот счастливый, оброненный кем-то билет. Ялте ноябрь.